И всем привет, дорогие друзья, с вами Мистер Смит, и добро пожаловать на Майнкрафт Механизмы. И сегодня я бы хотел вам показать механизм под названием автоматический камин. Включается, выключается, включается, выключается. Вот вторая, как бы, вот его второй близнец, как бы. В общем, вот ваша стена. Ставим дырку, вырываем. Нет, тут, наверное, неудобно будет. Ладно, делаем арку. Прокапываем 3 блока вниз и тут 3 блока вниз. Ставим поршень. В него сверху ставим адский камень. Далее тут ломаем 2 блока, тут 1. Тут ставим, соединяем все редстоуном, ставим 2 блока, редстоун, потом сюда мы ставим раздатчик, сюда мы запихиваем огненные шары. И закрываем. Тут мы все так закрываем аккуратненько, тут тоже закрываем. И последнее, что нам нужно сделать, это поставить, конечно же, рычаг. Как видите, механизм работает. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх, а с вами был Мистер Смит. Всем удачи, всем пока!